Всем привет, с вами Зигзаг, и сегодня я покажу, как построить крутой лагерь, костел в Майнкрафте. В общем, погнали делать. Делаем вот так. Кладем 5 сходинок. Дальше вот здесь кладем 5. И здесь кладем 5. И здесь тоже кладем 5. Здесь делаем вот такую яму. Вот так. Кладем здесь блок, здесь. Даже здесь 2 таких. Тут один. Тут. Вот так. Здесь кладем незерак. Вот так. И здесь кладем блок травы. Вот так. И поджигаем. Вот такой у нас костер получился. Если вам понравилась такая идейка, не забывайте ставить лайк и подписываться на мой канал. В общем, всем вам до свидания, дорогие друзья. Всем вам пока.